Сегодняшнее мероприятие называется «Спорт и культура. Два крыла». Сегодня мы вспоминаем наш уникальный пласт, наш феномен русской мировой культуры – нравственная песня. Только песня летит по замерзшим степи щеке. Занимается спортом как профессиональный спортсмен, но при этом является светилой в сфере культуры. Рад я, что представители культуры сейчас на спорт смотрят как на некую площадку. Артисты говорят: друзья, давайте мы что-нибудь для вас сделаем. Потому что мы никогда спортом, к примеру, не занимались, но это будет наш небольшой вклад. Давайте мы сделаем так, чтобы о спорте говорили больше. Настанет день из журавлиной стаи, я поплыву в такой же сизой мгле.